Приветствую вас, дорогие подписчики и зрители канала, с вами Вампир. Я продолжаю проходить игру под названием Dishonored. Итак, насколько я понимаю, сегодня у нас будет финальная серия. И мы узнаем, какая у нас в итоге получилась концовка. Блин, бедная бабюха. Ну хватит уже мучиться, давайте ей поможем. Нет, не надо. А, это вы, Корва! Слава звездам, мы думали, что вас убили. I saw him on the river shortly before the killing began. He was smart enough not to come ashore. But I'll bet he's still out there. Looking for you is my guess. At first, Pendleton said it was time for our bonus. Havelock stood behind them, and at the signal, he shot them each in the back of the head. Just like the target drills he used to. Lydia barely had time to scream. I would be dead too. Except Wallace told me I wouldn't be getting anything. Pendleton kept apologizing, saying that no one could ever know about the things they'd done. Martin was drinking and seemed sad. The Admiral was about to shoot Callista. Then he mumbled something about owing her uncle, Captain Curnow, a debt. They said it was time for Sokolov and went off to his cage. I don't know what happened after that. Это все? Emily was there when the killing started. Poor child. I hope she hid her eyes. The Admiral said that Martin was right. I guess they talked about it. And they started to worry they'd get executed for all that they'd done, going after the Lord Regent and his allies. I suppose it's why they've poisoned you too. Стоять. I thought Lydia would squeal on me at the end. She just told Havelock to screw himself. And died. Ты мне еще ничего не договорила. Lydia is the only one who ever showed me any kindness. I don't think the Admiral actually knew I existed. Так, в общем, понятно. Предатель здесь оказывается адмирал. Так, ладно, прячься, прячься. Да, я уже пройду я. Вашу мать! Что ж такая мать, ты жирная? А Самуэль, оказывается, нормальный мужик, а я его крысы называл. Очень даже нормальный мужик. Так, еду я, пожалуй, его заберу. Значит, крыса оказался адмирал. Вот ему хана, я его уничтожу. Только для начала бы найти его. Ключ от заброшенного жилища возьмем. И ключ от катакомб старого порта. Так, в этой комнате мы с вами еще не были. Чего у нас тут? Целебный эликсир. Все это пригодится. Я понял, мать, уйди. Сейчас все я сделаю, не переживай. Перебью этих тварей. Так, они что-то там балаболят. You have to understand the criminal mind. I hear they had to hide the Caldwin girl from him. The whole time they were working. I can hide here for as long as it takes. I heard they locked him in a cage. Seems that no one is safe when a man is that close to the eyes like the throne. So what's he doing now? Waiting. He's probably watching us right now. With that crazy mask on. Creeping closer and closer. Ever closer until... Cut it out. What's so impressive about Corvo anyway? Who's he got up against? Couple of high overseers, a couple of noblemen. Какие самоуверенные. Well, now I do hope he shows up. I want to see you run crying for the cover of the tall boys out back, like you were the other night. What was I supposed to do? Stand there and get hit by rocks? They were just kids. They were a gang. I hope Lord Regent Havelock sends the tall boys in to level the place. It's gonna be a new era. Having a 10-year-old on the throne isn't gonna cure the plague. High Overseer Martin says it will. He says we were cursed when the Empress died by Corvo's black magic, and the rats are never gonna leave until we had a real Caldwin back. He says the outsider follows Corvo around. There's some curse on this city, that's for sure. I'm still trying to forget working in the flooded district. Don't remind me. Before we go, I'm gonna stash a few bottles of wine from the cellar. Take them out here with us. Just make sure Corvo's not hiding down there first. Maybe you're right about that guy.
Боятся меня, значит, уважают. Так, вот они договорили. Нужно как-то попасть в здание. Ну, это не так уж просто. Повсюду стражники, и этот мудак еще гуляет. Вот он момент. Тихо-тихо-тихо-тихо, вы меня не успели заметить, до свидания. Или успели? Да не, он, по-моему, так, слегонца ему показалось, я надеюсь. Зелье. Ё-моё, сколько тут дверей. Прям запутаешься. Так, это туалет, который нам нахрен не нужен. Это что за дверь? Это, похоже, куда-то вниз. Чертеж. Чё за чертеж? Нахрена он нам нужен? Так, а это что? Давайте проверим. Это, похоже, выход на улицу. До свидания, стражник. Кашляйте. Кашляйте дальше. Я, пожалуй, туда не пойду. Там стражник стоит. Ага. Тут можно наверх пойти, либо вниз спуститься. Это чё? Банкой взять, к сожалению, нельзя. Ну, погнали тогда наверх. Тут повсюду, похоже, стражники, блин. Да-да-да, вон кто-то свистит, я его слышу. Так, сколько вас? Трое. There is evidence that Anton Sokolov was held against his will for some time. И один сюда идет, блин. I'll bet my commission is in that building with Piero Joppa. If so, arrest him. But I don't want him harmed until I get to the bottom of that. Ты что там бесишься? Тихо, я ничего не слышу. Servants were all executed shortly before we arrived. Looks like a naval cutlass and a small war pistol. Тихо, я хотел его убить, не получилось. Не на ту кнопку нажал, забыл управление, блин. О, что? Ты туалет нашел, что ли? Он просто стоит на пол, хреначит. Ты охренел, что ли? Я там спал, вроде, насколько я помню. Я тебя сейчас точно убью. Блин, не на то нажал, а что ж нажимать? Я уже и забыл. Управление. Вы видели, что он делает? Просто стоит сыт. Ну, это нормальный человек вообще. О-о-о. О, у нас проблемы. Пожалуй, изгиб времени и... Спать, ложитесь. Добрый вечер. Так, а где четвертый? Ну-ка, возьми труп. Пока что сюда его уберем. Ни хрена ты богатый, 100 монет у тебя было. А где четвертый, который здесь ссал? Вот куда он делся? Тихо, мужик. Не дури. Отдохни. А то тут пообоссал мне все. Тут вообще моя кровать была, ее тут нету. Вы охренели, что ли? Они тут все пораскидали, все повыкидывали, видимо. О, письмо Эмили. Корва, помнишь, я говорил о рисунке, который нарисовал для тебя? Вот он. Не знаю, где ты сейчас, но надеюсь, ты увидишь его, и он тебе понравится. Мне бы хотелось взять его в башню, когда мы туда вернемся. Сегодня все ведут себя как-то странно. Я слышал, как Самуэль шепотом говорил Калисте, чтобы она... выстрелила из ракетницы, чтобы позвать его. А еще он сказал, чтобы она заперла дверь в мою старую башню. А адмирал сказал остальным, что сегодня мы уезжаем в место, которое называется Маяк, на острове Кинспароу. Как бы мне хотелось, чтобы ты вернулся, прежде чем мы уедем. Интересно, девки пляшут. То есть они ее забрали на какой-то остров.
Ё-моё, повсюду стражники. Think you'll get your own squad after what happened last night? Yes, of course. И как тут через них вообще пройти? А куда нам вообще надо? Калисте. А, еще и к Эволку этому сраному. Так, а где у нас? Руна там. В смысле, ты сюда идешь, что ли? Ты что, пьяный, ты что покачиваешься? С кем он перестреливается, не понимаю. Пожалуй, мы его задушим. От греха подальше. Ну тут под лестницей отдохни. Надо понять, как бы... Ой, ну она сейчас заметит. Нет, тут вообще, по-моему, не вариант идти. Хотя... Если наверх залезть... Вот тут как вариант можно пойти. Где-то здесь я слышу руну. Ну, руна подождет. Давайте для начала к Калисте вот сходим. Калиста — это Корво. Корво, вы живы? Они убили всех, Корво. Они убили всех, чтобы замести следы. Взяли Эмили и уехали. Я не смогла ее защитить. Умоляю вас, найдите девочку. Защитите ее. All his talk of being an honorable military man. But Havelock will use Emily like a puppet to his own advantage. Something changed in the Admiral as soon as the Lord Regent died. It had been building up. Martin was acting strange, going quiet if any of us were near. Whispering late into the night with Havelock and Pendleton while you were out doing the real work. I think they realized they were one step away from holding the same position the Lord Regent had. And worried they'd be held accountable for what they did here, as the Loyalists. They would have killed me too, but Havelock spared me. Out of respect for my uncle, I believe. Please, talk to Samuel and the others. Someone must know where they're going. Find Emily. She's suffered through so much and she's got no one else on her side except you. Samuel set this here in case you returned. You can use it to call him. He said he'd come quickly. Hopefully there's a place he can dock where the watch won't see him. Я понял. The city watch is everywhere out there. But I don't even care if they find me anymore. I saw Samuel on the river earlier. I'm sure he'll take you to Emily. One last trip, I expect. Полагаю, это будет последняя поездка. Ну да. Ключ от башни. Письмо. Ну, кто хочет, прочитает. I tried as best I could. Ладно, мать, что ты могла сделать против них? Сейчас спасем Эмили. Так, в общем... Самуэль красава, он предан нам. И чтобы его позвать, нужно использовать эту ракетницу, как я понял. I can't go with you. I'll be okay here. Just go. Неужели это сработало? Да, вон Самуэль катит сюда. Стражник внизу, падла, стоит. Так. Ну, Самуэль, ладно, пускай там сидит. Мы, пожалуй, вон туда сейчас пойдем. Руна, это раз. Уже не зря сюда пришел. Че он там стреляет? Охренел, что ли? О, Пьеро, это у которого мы покупали вещи. Искаловский. I can't recruit from prisons as you do. But it's forced me to work with another agent derived from... The River Crusts, yes, I'd guessed as much. But I think our approaches may reinforce each other. This is what we've been lacking thus far. Все, договорили? Вы хоть увидели, что я пришел? Corvo, good to see that you still breathe. The city would not be the same if you were not with us. I've completed Piero's work on an arc pylon, but only just. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system to
merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. I've attuned it so that we will be safe from the functions of the device. It will only trigger in the presence of our enemies. This arc pylon is more powerful than the older design. It will function at a greater range, striking down our foes while ignoring us. I need my final sequence, which is recorded in the blueprint for this device. Havelock was inspecting it before the killing started. Return the blueprint to me. It was in his bedroom. Принеси чертеж. Ну я какой-то чертеж находил. Может быть, он подойдет? Ну подожди, у меня, по-моему, он есть. Вот чертеж. О, не зря из мусорки подобрал. The arc pylon is complete. Now to activate. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. What is your opinion, Corvo? Че я скажу? Давай, используем твое устройство. Усыпить их. Нет, сжигать не надо. As you wish, Corvo, we will be far away before any of them regain their senses. То есть сейчас какое-то он устройство включит, и все противники рядом уснут, насколько я понял. Да без проблем. Только для начала у тебя тут еды стырю. Она тебе все равно не нужна. Ты старый уже, как говорится, зубы уже кашку только едят. Так что все, я у тебя еду это забираю. Пустой бак, и вот тут он, насколько я помню, заряжается. Так, бак с ворованием. Где мне его нужно вставить? Гнездо. А, вот, наверх надо подняться. Ё-моё, по-моему, я зря это сделал. Удивительно, просто удивительно. Результат произошел, все мои ожидания. А, не, в натуре, гляньте, мы их усыпили. Охренеть. Красава старый. У меня прям слов нету. В принципе, насколько понимаю, все, мы здесь всех освободили. Теперь нужно идти за Эмили на другой остров. Но я бы хотел еще здесь все осмотреть. Сейчас я, насколько понимаю, могу спокойно ходить по городу. Ай, чуть не разбился. Да, вон, зайдем спокойно в бар Хевлок. Здесь, понятное дело, этого Хевлока нету, адмирала, который предал нас собака. Приказы. Выследите заговорщиков. Ну кто хочет прочитать, я уже понял, бессмысленно все это читать. Он мразь, как говорится, всех предал. А такой был неприметливый, бухал здесь в пабе. Ну, гни, да? Так, ладно, поднимемся наверх. И сюда зайдем, давайте. Ну, я, насколько понимаю, вообще все уснули. Да, даже вот тут, помните, ходил стражник, и он даже спит. Да, крутая вещь. Очень даже крутая. Ну, вроде как мы везде уже все взяли. Амулеты там, руны. Больше здесь ничего нету. О, зажигательные болты. Как они нафиг не нужны. Кстати, интересно, я могу воспользоваться услугами вот этого старого дурака? То есть купить там болты себе усыпительные. Вот что мне интересно. Уоллес. Лидия. Охренеть, это их убили. Ё-моё, какие жестокие, а? Not liking the look of this one bit. That party died down inside awful fast. And
Кстати, где-то еще я видел аудиографию, надо послушать. Где-то еще я видел. По-моему, где-то тут, на втором этаже. Надо будет с старым поговорить, кстати. Вот он, я не слушал. Seems that the conspiracy tried to use old Piero for their own gain and discard him. But they have erred and delivered to me an ally almost as brilliant as myself. Old Sokolov and I will hold up here until we can blast the ruffians outside and make for the academy. Так. В принципе, где мы еще не были? В подвале тут не были. Здесь вроде как катакомбы или подвалы, как они там назывались, есть. Где-то вот тут проход, по-моему, если я ничего не путаю. Угу. Посмотрим, что у нас тут. Какие-то изменения вообще есть? О, здорово! Куда ж без тебя? 50 монет гони, как говорится. Ёбаные вот эти твари, как они меня достали. Откуда они вообще здесь появляются? Вот не было их здесь, насколько я помню. Сдохни. Не, монеты, пожалуй, я заберу все-таки. 50 монет это немало. О, еще штуковина, которую можно прослушать. Карманные часы пригодятся. Ее здесь не было, насколько я помню. Вот это аудиографа. Так, теперь валим, короче, отсюда, к старому пойдем сходим. Ну, я использовал, да, отлично его вывести. О, гранатки, сейчас бы ушел без них, записка, кто хочет, прочитает. Целебное зелье, блин, некуда брать, как говорится. Ну все, тогда идем к старому. Во, старый, давай побазарим. We once discussed a system of signals to be used in Emily's tower for communication across the river. I wonder if he remembers that. Ну, а могу я воспользоваться магазином там? А, во, мне кое-что нужно. Do what you want, but ask quickly. Доступно новое улучшение. Так, усыпляющие болты первым делом я покупаю тебе. Зелье тебе можно купить. Денег все равно, гляньте, 9000, хоть жопы жуй. Арбалетные болты мне нафиг не нужны. Улучшение. Для пистолета, в принципе, а зачем? Все равно пистолетами я не пользуюсь. Так что все. Как говорится, прощай, старый. Теперь погнали. К Самуэлю. I'd find you here. It never pays to bet against you, does it? I saw the signal. I knew you'd be back, Corvo. I knew it. We'll need to get out of here soon. The Admiral controls the military now, Martin's high overseer, and Pendleton's in favor with the aristocracy and Parliament. They need Emily, of course. But if Havelock senses that it's all about to fall down around him, who knows what he's liable to do? Эмили забрали на остров Кинспарроу. Отправляемся туда. Good. Then it's one more trip across the river to where it meets the sea. That's where the Lord Regent was building his new lighthouse. Ought to be something to see. Ну сейчас я этому адмиралу покажу, где раки зимуют. This is it, sir. I suspect Havelock Martin and Lord Pendleton landed there a while ago. Knowing them, they're not giving up without a fight. Понятное дело, что без боя не сдадутся. I remember hearing the Admiral and Martin talking about this
this place is where they'd hold up if they had to. Anybody going in has to breach the fort, the gatehouse, and there's only one way to the top. All I can say is that it's been a pleasure serving with you. Maybe after all this is settled, we'll see each other. Конечно, еще увидимся. Good luck, Corvo. If anyone deserves it, you do. Give my best to Emily. After she's on the throne, she won't have time for an old man like me. But somehow you managed to get through all this mess without losing sight of what really matters. For that, I respect you. The city's gonna pull itself up, I believe. Too many good people here to let it all turn to ashes. I'd best be going. Battlefield's no place for an old sailor like me. That time is long past. Good luck, my friend. Давай удачи, Самуэль. И сейчас перед нами последнее задание. Я чувствую, тут стражников хоть жопой жуй. Маяк Кинспароу. Вы находитесь здесь. Маяк Форт. Угу. Ну, понеслась чё. Тихо. Тут пушка, оказывается. Давайте-ка вот сюда для начала тогда переместимся. Железный люк. Арбалетные болты. Мины, которые мне нахрен нужны. Надо отключить эту пушку нахрен. Все, отработалось. До свидания. Ё-моё, сколько здесь стражников. Прям теряешься, куда тут нужно идти. Давайте вот вон туда, наверное, еще зайдем. Тихо-тихо-тихо. Там, блин, опять эта грёбаная катушка, которая может выстрелить. Да используй этот бальзам, пофиг. Давайте попробуем наверх подняться вон туда. Давайте вот тогда вот так. И вот так. Посмотрим, что у нас здесь. Кстати, что-то не проверил насчет амулетов там. Они здесь есть, как раз таки. О, отлично. Тихо, стражники, стражники ходят здесь. А, сейчас ты меня пахаешь. Отдыхай, братан. Так, надо как-то аккуратно его положить где-нибудь вот здесь. Главное, чтобы он вниз не упал, иначе он убьется и засчитает меня как за убийство. Отключаем нахрен. Не знаю, конечно, что я отключил. Но по-любому это связано с этой катушкой, которая током бьет. Хотя, может быть, что-то другое. О, еще один баг. Не-не, пульт управления нафиг не надо. Он начнет стрелять во всех, если его настрою. Нужен ключ от поста. Ключа у меня нету. Что самое интересное. Угу. Ладно. Тогда давайте убираться отсюда. Так, а что у нас там вообще по заданию? Добраться до маяка, войти в Форт Кинспароу. Угу. Цель показана справа. Ну погнали, чё. Опять здесь кто-то свистит, пердит, блин. А, этот с шарманкой гуляет тут. Так, надо как-то пройти через него. Да вообще без проблем. Опа, мужик, здорово. Куда направляемся? Блин, на каждом шагу стражники. Какой кошмар, а?
Чё ж вас так много здесь? Этот еще со своей шарманкой здесь ходит. Да пофиг на них, будем в наглую ходить, мне вообще насрать на них. Тем более, момент такой шикарно вышел, они в разные места смотрят. Вот тот, кстати, меня может заметить. А не, он отвернулся, замечательно. Что у нас тут? Духовный бальзам, ключ от поста, маяк, кто хочет, прочитает, пули и монеты. Замечательно. Опа, там стражник. Можно, в принципе, его задушить, как вариант. Хотя нет, он уходит. Нафиг он нам нужен. Монеты, граната, еще монеты, целебное зелье Соколовского. Так, и теперь вот куда нам идти? Можем, в принципе, вниз пойти, как вариант. Вон туда. Там еще стражник идет, сука. Меня сейчас могут так спалить с другой стороны. Повсюду стражи, это кошмар. Нужно дождаться, когда он дойдет, потом назад пойдет. Давайте подождем. Давай, давай, давай. Ты же должен в какой-то момент развернуться здесь. Да нет тут никого, хрен ты смотришь. Вот гнида старая, а? Можно, конечно, его усыпить. Он не хочет тратить на него дротики. Эш, братан, ты куда пошел? Пошел ты, брат. Ты меня утомил. Вот тут полежишь, отдохнешь. Я надеюсь, тебя не найдут. Так, что у нас тут? Монеты. Только не храпи сильно, а то спалит. И потом уволит с работы, скажет, мол, а, на работе спит. Какой он плохой. Так, можно пойти вниз. Или наверх. Давайте наверх пойдем. Блин, стрёмно, повсюду стражи ходят. Давайте туда телепортируемся. Надеюсь, меня вон тот не спалит. Сразу, если что. Кстати, давайте попробуем вселение. Пока я крысу тут заметил. О, а то сейчас стражника бы встретили. Только куда я попаду? Вот. Караулка. Вот этого товарища, кстати, сейчас, я думаю, надо бы усыпить. Сейчас ты досвистишь, сейчас. Отдыхай. Целебное зелье. И все, что ли? Я ради этого... А, нет, ключ от подъемника на маяк. Письмецо. Где он? Я не пойму. Давай, мужик, все, до свидания. Я пополз наверх. Да ладно, повсюду стражи. Тем более там нужно как-то отключить. Вон ту катушку гребаную. А как ее отключить? Это вот вопрос. Он, кстати, наверх не поднимется? Вот этот мудак. Тихо, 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 тихо. Братан, ты там это, не дури. Только не говори, что ты в эту сторону пойдешь. Не, не в эту. Скорее всего, отключается с другой стороны. Но я туда никак не телепортируюсь, да? Может, сверху попробовать пройти? Ой, там еще и наверху мудак! Он ведь меня сейчас спалит, по-любому. Да пофиг.
спи, спи, мужики, я разрешаю сегодня вам спать. Я сегодня вам разрешаю спать, только надо бы их как-нибудь убрать. Ну вот этот приуныл, бывает. Главное, чтобы вон тот не заметил. Вот тут полежи. Ну, устал мужик, решил поспать, что из такого? А этот не видит, и слава богу. Ключ от подъемника. У нас уже есть ключ. Кстати, что-то я забыл. Надо бы проверить. Вообще, здесь есть руны? Есть, сука. Когда нужно идти за руной? Можно, конечно, уехать. Но я руну не забрал. Без руны я не уйду. Что же делать? Ладно, давайте наверх залезем. И погнали. Ёж, что налево не застреваешь ты. Где здесь руна? Внизу. То есть мне вон тут подвал, похоже, надо. Насколько я понимаю, да? Ну-ка. Блин, как бы мне аккуратно спуститься, не разбившись. Ай-ой-ой-ой, как же это было опасно. Так, сразу берем, на всякий случай, если нам встретится кто-то. Здорово, братан. Я тебя так задушу, наверное. А в смысле? Я думал, тут спуск вниз. А где же спуск? Тут еще где-то один мудак был. Не, хорошо, что здесь вот этих дураков нету, которые вот эти цапли ходят. Где же спуск вниз? Ну-ка, сердце покажи. Ну, где-то под нами. 19 метров. Ну как спуститься вниз? Непонятно. А, ну он сюда не идет, кстати, по крайней мере. Может быть, вон там спуск? Изгиб времени. Изгиб времени, придется их вырубать. И тут спуска нет, да? Да чтоб вы были все здоровы. Мы так сейчас здесь всех прибьем. И все это ради артефакта. Добрый вечер. Не, по-моему, жопу этот артефакт, нужно отступать. Потому что нас, похоже, уже ищут повсюду. Да, потому что... Нас сейчас убьют так. А, зато я теперь наверх не поднимусь. Здравствуй! Добрый вечер, какие ваши дела? Как ваше настроение, рассказывайте? Бляха-муха. Может быть, вон он, этот спуск? Добрый вечер. Тихо. Я туда попал? Мне просто нужно найти руну. По-моему, в то самое место я пришел. Отлично. Ну-ка, сердце, подскажи-ка мне. 33 метра. И все равно где-то за стеной. Да ты угораешь, что ли? Ну-ка. А, во, вот тут я смогу пройти. Вот она, моя руна. Нахрена она мне на самом деле нужна? Слушай, конец игры. Ну, такой вот человек, я хочу прям все собрать. Да ё-моё, нахрена я это нажал? Лишнее было. Так, и теперь как-то нужно
выбраться отсюда. О, там нужно вентиль покрутить. Давай-ка я его покручу. Короче, выбираемся отсюда теперь. Где-то рычит. Добрый вечер. Я тут это, цепь рассматриваю. Хорошая цепь. Хорошую цепь вы повесили, считаю. Блин. А как мне пройти тогда? Тут я залезть не могу никак. А вентиль только можно, похоже, сверху покрутить. Ладно, пойдем туда через этот проход, откуда и пришли. Так, если что, сразу перенос использовать будем. Блин, как же тут вас много. Здравствуйте. Вы не сюда, надеюсь? Надо как-то наверх подняться. О, блин, чуть ли не спалил меня. Так, как бы тут наверх подняться? Никак, сука! Теперь попробуй наверх, блин, поднимись. Целая история. А, ну вот, поднялись, пожалуйста. Все. Во, все, отлично, прыгай. Поехали. К маяку. Спасти Эмили. Войти в здание маяка. Там, скорее всего, этот адмирал будет, который нас предал. Гребаные стражи. Почему она повсюду? Тут есть другой путь какой-нибудь? Да, есть. Можем вот тут попробовать пройти. Опа. Вот оно, похоже, то самое главное здание. Ну как внутрь здания попасть? Ну хотя бы тут стражников нету. Рычаг. Зачем, интересно? А, у меня она вверх поднимает. Так, что-то прям ни хрена непонятно. Тут нужно что-то вставить. Ну, я понимаю, что нужно вставить. Как нам в здание попасть вот это? Где у него вход, я не пойму. Ну-ка. О, двери. Ах ты, вот он, этот говнюк-предатель. Мартин, Samuel, a useless old man, hungry for purpose. Couldn't be worse. Me, unjustly dismissed from the Navy over an affair of honor. My friends, the times we've had. I'm almost sorry this moment is coming.
Our enemies have fallen. We've put an empress on the throne who will take years to grow up. And by the time she does, she'll be out. She's young. Emily the First could reign for 60, 70 years if she's kept safe. Oh, what we could do in that time. Look how much we've changed the city already. A golden age is coming. And no one will ever know what I had to do for it. You won't tell, will you? This is all Martin's fault. We hadn't helped Corvo get out of prison. Corvo hadn't been so damn good at his job. We hadn't gotten greedy, afraid. Always too sure that would be a problem. Never hesitated. Too sure of what I wanted. Too sure of what I wanted to do when other men stopped to consider. Saw it as a weakness. I know Corvo's coming for me just like he came for the others. Crossing the island below like it was nothing. Only a question. Он уже знает, что я приду за ним. Lacking a countermove. It's all fallen apart. All the steps that led us here made sense. When I was young, I went to sea, took command of a ship, and made aimless men into sailors, made a collection of boats into a navy, then founded a conspiracy and almost led an empire. No compromise. Never showed mercy. Never showed weakness. I showed the world what mattered. Will and vision. And not being afraid of getting dirty. And now, I'll lose it all to a man with a faster sword hand. Or is it that he has a slower sword hand? There's something wrong with the world. It'll make a good story for the history. I'll have a good epitaph. In his time, he commanded a noble lord, a high overseer, and an empress. The man who brought down a titan, Admiral Hadamard, son of the high ocean. Ты дурак. Не одно скажу тебе. Ты дурак. Я тебя уничтожу сейчас. Убивать не буду, но усыплю. Так, монеты, дневник Хевлока. То есть, кто хочет, прочитает. Ни хрена тут записи понаделал. Аудиограф. Сразу подготовим арбалет. Козлина. Пришло твое время. You think I'd fight you, Corvo? Sorry to disappoint. Куда пошел? This is yours. The key to Emily's cell. She'll be glad to see you. You made quite an impression on her. Did you know that? She asked about you constantly. Where you were, what you've been doing. I told her. In the end, I told her everything. From the start, when we had such noble goals in mind, to the end, when we were afraid, fighting in secrecy about who we could trust and who we had to kill, arguing over who would act as new Lord Regent. And she listened, eyes wide. She's become an interesting girl. If she lives, she'll make a memorable empress. Go ahead. Kill me or take me to Coldridge Prison. Make your choice. She'll be watching. Отдохни. Погрейся у камина. А я ключик, пожалуй, заберу. Кто вот это такие вообще? Тоже спят здесь. Эмили, да-да-да-да, я слышу. Сейчас вот только маяк посмотрю, кто хочет прочитает. Кто там, адмирал Хевлок? Нет, дорогая. Это я. Corvo!
will I be Empress? Все. Конец игры, насколько я понимаю, да? So ends the interregnum. And now Emily Caldwin the First will take her mother's throne after a season of turmoil. You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm. You watched and listened when other men would have shouted in rage. You held back instead of striking. So it is with the passing of the plague and Emily's ascension comes a golden age brought about by your hand. And decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you are more to her than royal protector. Farewell, Corvo. Ну, насколько я понимаю, это хорошая концовка. Хотя, может быть, что-то я не знаю в этой игре, я что-то путаю. Но вроде я добился, чего я хотел. В общем, про эту концовку вы можете мне написать в комментариях, то есть хорошая она или плохая. Ну, по-моему, хорошая, что здесь плохого было? Все вообще идеально, замечательно, все хорошо. Ну, что я могу сказать насчет этой игры? Хорошая игра, действительно хорошая, не жалею, что я ее прошел. Причем прошел я ее на харде, напомню. Это для меня было слепое прохождение, действительно мне было сложно проходить на харде. И, насколько я знаю, у этой игры есть дополнение, причем даже не одно. Дополнение, скорее всего, мы с вами все-таки пройдем, а уж после дополнений возьмемся, наверное, за вторую часть. В общем, все. Все, что я хотел сказать, сказал. Надеюсь, вам понравилось это прохождение. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Ну и всем удачи, всем пока!